Цель нашей серии экспериментов «Толстый против тонкого» заключается в том, чтобы узнать, в каких угрожающих жизни ситуациях лучше иметь избыток или недостаток веса. Мы уже выяснили, что тепловую волну легче перенесет худощавый. Просидев в комнате полной обогревателей, наш тонкий сумел не перегреться. Проиграл. Когда дело дошло до борьбы со стихией, тонкий снова продемонстрировал стойкость перед лицом снежной бури. Но зато, когда наши испытуемые оказались в воде, толстяк получил неоспоримые преимущества. Пока он спокойно плавал на поверхности, наш тощий прикладывал заметные усилия, шевеля конечностями, чтобы удержаться на поверхности. Здесь победителем вышел толстяк. Сегодня мы узнаем, кому из них проще пережить 9-бальный ураган. Кто из них, толстяк с большей площадью поверхности тела или тощий с меньшей, имеет преимущество перед лицом ураганного ветра? Оба испытуемых должны будут пройти вдоль этой линии, обдуваемые ветром из 2 ветряных установок. Проигравшим будет объявлен тот, кто отойдет от линии дальше всего. Первым идет толстяк. Первые шаги он делает уверенно, возможно, слишком уверенно. Смотрите внимательнее. Левая нога слегка заступает за линию. Минус 1 балл. Ветряные установки стараются изо всех сил. Однако, кажется, им не сравниться с мощной массой нашего толстяка. Он проходит дистанцию всего с 1 штрафным баллом. Теперь очередь тощего. Сможет ли он пройти вдоль линии, устояв против ветра? Начало не самое лучшее. Сделав всего 2 шага, он пытается удержаться в вертикальном положении. Площадь поверхности тела у него меньше, а вот веса в 41 килограмм явно недостаточно. Тощий едва держится на ногах под ударами ветра и заканчивает дистанцию с 5 штрафными баллами. И это означает, что в ураган вам лучше быть толстым, чем тонким. В следующей серии мы узнаем, у кого из них больше шансов выжить, окажись они на Северном полюсе в одних плавках.